Несколько дней назад, после того, как Перикула забрал Триш, жалкие предатели вломились в квартиру, где жила Триш вместе с ее матерью, и никто не заметил. Триш с самого своего рождения встречала утро в том доме. А еще, каждый день она смотрела на эту фотографию, специально оставленную на память о матери. Только вот, эта дата совершенно точно 15-летней давности. Даже я едва не проглядел эту фотографию. Значит, он до сих пор сохранился.